Спортивного бального танцю Олімп існує вже 15 років. Основний напрямок підготовка пар до участі в змаганнях спортивних бальних танців. Крім цього, з 2003 року вихованці клубу беруть участь у міжнародних фестивалях і в програмах творчого обміну між колективами різних країн. Школу спортивного бального танцю «Олімп» прийшло багато танцюристів, які успішно представляли Кіровоград на всеукраїнських та міжнародних турнірах, починаючи з відкритих обласних і закінчуючи чемпіонатами України рейтинговими міжнародними. Народними змаганнями і кубками світу. Доброго ранку. Доброго ранку. Другий гостєвий майданчик і знову ж таки танцювальний. Ну, по-перше, зі святом вас. Дякую. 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 Сьогодні професійне свято. У нас в гостях керівник клубу спортивного бального танцю «Олімп», Голова Асоціації спортивного танцю Кіровоградської області Марина Машина. І, і інші ще вихованці нашого клубу це Валерія Дударенко. Сьогодні вона без партнера. Захворів наш хлопчик сьогодні. Зранку Майя Заболотня і е, Дем'ян Братасюк. Ну, они будут танцевать вони в костюмах, а мы трошки расскажем. А, сразу хочется присоединиться к поздравлениям к Иринам. И э, в, зажги в себе Dance Star в пятницу, Виктория, вы зажигали. Как прошло? Это было приурочено к празднику к сегодняшнему? Как да, прошло все? Обязательно. Это было мероприятие, которое я давно задумывала, и в пятницу мы попытались воплотить, воплотили. Это такой вечер музыки и танца, в котором участвовали коллективы танцевальные, приглашенные нами Организаторы наш взрослый состав танцоров. Сейчас И... можно я перебью вас, прошу прощения, есть фотографии, да? Фото... да есть, можно есть, показывать есть. эти фотографии, а мы продолжим об этом а, говорить. Вот сколько было а, участников? как все прошло? Ну, э, порядка до 10 коллективов, э, танцевальная программа, музыка, э, живая музыка, вокал, и это все порядка двух с половиной часов мы слушали, смотрели, танцевали для хороших зрителей, для публики благодарной. Ну, и, естественно, э, это все было посвящено сегодняшнему празднику, Международному дню танца, а до этого мы э, демонстрировали свою концертную программу по школам, это так называемая популяризация, популяризация нашего вида, вида деятельности. Восьмая школа, двадцать девятая школа, шестая и пятая. То есть такой определенный набор мероприятий, которые были посвящены сегодняшнему дню. По всем, по всем уголкам города популяризируйте танцы, смотрю. Мы стараемся. А, а, как в Олимпе будут праздновать сегодняшний праздник, помимо этого мероприятия? Сугубо рабочий процесс, потому что тренировки до 9 вечера, и поскольку программа насыщенная на выходные, как правило, и весна тем более насыщена спортивными мероприятиями, соревнованиями, весными турни, турнирами, поэтому это только рабочий процесс будет, а уже праздновать будем, наверное, на выходные. Сколько часов отбирают тренування? Ну, тренировки проводятся как бы пять раз в неделю. С них 4. мы занимаемся конкурсной программой, латиноамериканской, европейской программы. Один день выделяется для концертной программы, с которой мы выступаем на сценах филармонии, театра, также за границей. И чередуются инсенити, уроки хореографии, стрейчинга, ну и вот П'ять раз в неделю уделяется. С учёбой совмещать удаётся? Ну, как бы, мы да, привыкли. Год тренировок. Фу, не не выснажают, не бывает такого, чтобы в один одинкийсь день ты розумієш, що більше я не можу там, треба з цим зав'язувати, а потім собі в руки. Нет. Тобто танець насправді настільки так. захоплює. Ти приходиш на тренування, не так устаєш, як ти отдыхаешь от від всего, того, что происходит вокруг тебя. А кто сценические костюмы шьет? Где, где берется вдохновение для того, чтобы удивить жюри? Ну, жюри оценивает костюмы же на соревнованиях? На соревнованиях, ну, обязательно, особенно если это вот младшие категории, то там есть определенные правила, требования по международной системе, поэтому у них, так сказать, не, не особо украшенные костюмы. А взрослый состав, составе, естественно, там уже э, эксклюзивные варианты и платья, и фраки специальные для европейской программы, комбидрессы, мужские для латиноамериканской программы. Вот. Но у нас в клубе, поскольку с 2003 года мы практикуем, у нас есть концертная программа, то у нас есть личный дизайнер. Во-первых, это творческий состав нашей педагоги. Ну и у нас есть тренер Анна Машина, которая задумывает костюм. Есть уже специалисты, это э любви. Такой получается коллектив, который шьет нам костюмы. И индивидуальные мастера, которые воплощают в жизнь уже то, что придумала она. А дальше уже украшения. Это все, в общем-то, делает уже сама Анна. Сегодня в Кировограде спортивный бальный танец. Популярный? Да, у нас и в Кировограде, и в области есть много коллективов. Мы все очень разные, но каждый в меру как бы своих возможностей развивает, популяризирует, популяризирует эту деятельность. Встречаемся мы на турнирах. В Кировограде это три коллектива, четыре коллектива спортивного танца. В области тоже есть в районных центрах. Но, эм... В общем-то, если посчитать, то, наверное, где-то до десятка коллективов у нас на не существует. А проходят, проводятся кем-то на всеукраинском уровне какие-то семинары, мастер-классы, посещают ваши танцоры? Обязательно, каждый коллектив, наверное, планирует сам себе, у нас это традиционно минимум 2-3 раза в году, у нас преподаватели приезжают отдельно на европейскую программу, на семинары, отдельно на латиноамериканскую, отдельно они могут пары выезжать к именитым, так сказать, тренерам работать, это Киев, это... Э, Харьков и так далее. Летом, как правило, это тренировочные сборы, где, в общем-то, они уже коллективом танцоров совмещают и тренировки, и семинарскую работу, и отдых на море. Ну, уровень воспитанников демонстрирует вот эти вот все награды. Это только Майя и Демьяна награды они с собой принесли для того, чтобы вот... Не тяжело? Майя, не тяжело? Тяжело. Ну, ми пропонуємо. Ми пропонуємо замо що ви готувалися сьогодні у нас танцювати. Та пропонуємо прямо зараз продемонструвати е, і влаштувати таке свято танцю У нас тут у ранковій каві маєш будете танцювати. Ча -ча. Ча -ча -ча -ча. Для маленьких танцюристів і для найкращих для вас. Ми вас ще раз вітаємо з цим святом. Дякуємо. Бажаємо, щоб ви сьогодні не запрацьовувалися, хоча б трошечки відпочили, але тим не менш на вихідних, якщо вже планували, щоб добре відзначили міжнародний день танцю. Дякуємо. У нас в гостях були воспитанники клубу Олімп і руководитель клубу Олімп, і голова Асоціації спортивного танцю Кировоградської області Маріна Машина. ще раз вас всіх з праздником. Не переключайте канал, це ранкова кава.